А вы бы купили пылесос за 65 тысяч рублей? У нас дома 3 пылесоса: моющий пылесос, беспроводной пылесос и робот-пылесос. Но я задумалась над покупкой Дайсона. Честно говоря, я не знаю, так ли он хорош на самом деле, потому что я его никогда не видела вживую, я его не держала в руках, поэтому ничего не знаю, и мне нужны реальные отзывы. Я знаю, что для многих покупать пылесос за такую сумму — это полный бред, но я веду блог про домашний быт и уборку, и я люблю убираться у себя дома, поэтому я считаю, что это хорошее вложение в себя и в свой домашний быт. Поэтому, если у вас пылесос Dyson, обязательно напишите свое мнение, стоит он своих денег или не стоит, нравится он вам или не нравится, и напишите вообще все, что о нем думаете.